Реальные, жизнь. Это один из нас, поэтому вы понимаете, мы своих победителей борзак. get sure. Fuck! нашей сегодняшней акции большое дело делает. Как бы общественность, наверное, обратит на это внимание к нашему, как бы требования вообще к этой проблеме. То есть проблема тут понятна не в этом заведении, а в людях, которые сюда нашего друга закрыли, грубо говоря, его отца. Случайный случай! Сажайте случай! Она наших друзей! А наших друзей! общий друг, для кого-то знакомый, для кого-то друг, кто-то знал его лично, его отец сейчас находится здесь в Лукьяновском СИЗО. Ну, наверное, здравый смысл всем как бы подсказывает, что по вообще нелепому в их отношении обвинению. Ну, кто знал, опять же, повторюсь, кто знал лично Серегу, тот, ну, знает, что это был за человек. Ну, да, как бы. Ну, как он себя вел на свободе до этого, и, надеюсь, скоро он опять окажется на свободе. В общем, ладно, суть не в этом. Ну, наши требования, опять же, это... Ну, освободить Сергея из-под стражи, изменить его меру пресечения на подписку не невыезде ну, расследовать это дело с их квартирой за которой все по сути началось и в отношении как бы отчуждения которой судья Зубков вынес решение внимательно рассмотреть деятельность этой фирмы зло зло злополучная или как ее назвать гайор больше, наверное, по, по, ну, обратить внимание на коррупционные действия, судьи и вообще ситуации. А за Мы все за Здесь в основном каждый сам для себя, каждый думает, как обмануть ближнего, каждый думает, как под себя побольше денег. Но это путь никуда, это такой временный праздник, первое время чумы.